Добрый день, дорогие друзья! Как я вам обещал, полностью покажу, как получилось не как поклеить обои. Вот такие обои красивые. Здесь просто, сейчас видите, да, переход такой есть небольшой. Здесь обоев не хватило, были остатки, мне вот сказали, поклеить вот так вот. В принципе, видите, да, разница такая небольшая, вот здесь перепад, и перепад идет вот здесь, вот идет параллельный. Дальше, вот, посмотрите, вот, розеточка, дальше, вот видите, уже другая комната, вот, розеточная коробка и световая коробка, всегда должна идти параллельно к ней. Здесь вот кверху и вот так по стене. Вот сюда-сюда. И здесь уходит, видите, бра идет вот сюда потолок и уходит туда. Дальше сюда идет группа. Здесь у нас идет, видите, различная группа. Вот первая, вторая, ТВК. И они проходят вот сюда и уходят вот сюда, сюда. И сверху, видите, у нас нарисовано. Так, маленький камера сфокусируется. Вот, видите, вот она, пометочка. Здесь идет провод. Один единственный уходит туда вниз. Так, давайте посмотрим, как у нас получились углы. Вы прям пишите в комментариях. Углы, кстати, очень идеальные. Вы даже не подберетесь. Так. Все маленечко покажу. Так. Где-то у меня стыки должны клеиться. Так. Вон стык. Видите? Вот тут идет стык. Его, в принципе, видите, не видно. Вот остался потолок, тоже другая тема. Так вот, немножко даже внимание. Ну, в принципе, видите, стены, потолок, все сделано.